да. Виноградная. Ну, каскад видно в городе Суданске. Чё видит? Камеры нету, ни хрена нету. Тормоза проверяют каждые 5 минут. А, там еще тормоз. По телефону разговариваю. Ремонт дороги на каком протяжении уже от Ялты. Ах ты, стыдала, что ли. Не люблю эти бетонные блоки, меня раздражают. Сиденька мокренькая. О, тут уже новенькая дорога. Бля, там вылезли. Чудовище вылезло. Впереди камера на разметку. Ее, наверное, сняли, эту камеру у меня стоит. Причем мы по встречке едем, если что. Где она стоит? Не вижу. Нет. О, профессорский уголок. Могу что? Могу что? Красиво, правда? Надо же было влезть вот это вот у нас тормозить. Это что? Honda? Шмелка. Шестьдесят ограничения. Еще осталось доехать до Бахчисарая, там поужинать и будет круг. Да, конечно. Будет круг. Сам. Круг по Крыму будет. Там мы выехали из Бахчисарая. А, не, мы в Симферополе. Жевала не варит. Потише бричку, впереди камера. На 40. О, моя заговорила, то едешь. Очнулся, баста. Телепузики. У нас будут выборы вот в сентябре. Разметка
Город далеко. Я тут близко. Ждем. Поехали, поехали. Тоже светофор поставили. Ну, яблоко открыли магазин. В этом году разросся яблоко. Тут только в Симферополе было, это уже везде. И в Феодосии, в Судаке. Конкурентов нет. Ага. Ну, долго держали в Симферополе, а это все, бабки. Пошли бабки. Пошла жара. Люди тут дождались из этого перекрестка. Там раньше моя подруга жила. Что у них не было там. Светофор на перекрестке поставили, это я уже торможу. Ох, Магазин. красивый, да. Не. Да, ну конечно, дождешься. Я не знаю, магазин красивый. Ну, вообще, по большому счету, нормально. Я в Магнолию поставил. Ой, кошмар, конечно. Если бы удобно не покупать, то это все по-другому. Там что-то с ним будет так же. Перекрестки дороговато. Да я бы не сказал, что там дороговато. Но выбор большой. Ну, у меня, честно, просто дорогие пятерочки. Ничего нет. С одной стороны, с другой стороны, Дерьмовые разметки делают, да? а так, конечно, у нас пятерочка Дикси. Что-то магнит еще. А, Шам. Вот это вообще, конечно, тема Шам. Аэропарк. Метро ЦСКА. Там такой Ашан, короче, какое-то нет. И пишут там удар такой, я не знаю, там, не знаю, на километр, наверное, 3 километра. Ну все, короче, не знаю, вот. Как вот Бигту, наверное, то там. У нас Ашан очень дорогой стал. Там только по акции можно что-то купить. Там чай, который я беру везде, там, допустим, 200, а там 400. Я, честно Неадекватно. говоря, не знаю, там по поводу продуктов, потому что я не знаю, такой боли, а вот там что-то дешевое, если ну, то можно купить, там, не знаю, там, скатерть, там, еще что-то, это там, конечно, еще в других местах, там, тоже где-то смарт, там, дороже. Ну, там, конечно, пару прикольных штук видел уже. Какие-то есть там гаджеты интересные, что-то типа GoPro продают, еще что-то. Ну, я не знаю, какое качество. Аэропарк, конечно, там такой. Камера что-то. Кажется. Виноградники. Пока-пока уж что. Впереди Потише камера бричку, на 60. впереди камера. На 60. Поворотик. Здравствуй. Город какой-то дымки. Кстати, наверное, испарение. Фу, жара. 30 градусов. 7 часов. 95-го нету. ДТ нету. Все хорошо, бензина на 3 месяца, у нас запасы большие. В Крыму? Ну, нам все обещали. Топливо на 3 месяца. Все, нет у нас бензина. Ну, на многих практически заправках нет бензина. Господи, ну что с тобой, человек? По телефончику надо поговорить. Я там, конечно, не хочу показаться тем, что типа Москва это лучший город мира, что я там 3 года живу. Но, наверное, я Крым действительно, по сравнению с тем, что вот я сейчас приеду, то я некоторые вещи действительно удивляюсь, как бы я бы, наверное, не хотел. Ну, это какое-то там. Отсутствие оплаты по QR-коду, да? Нет? Ну, зарплаты я здесь не получал уже сколько, 4 года. Я здесь зарплату не получал, а что здесь творится, я не знаю. Самое красивое здесь. Потише бричку, впереди камера. На 60. Люди там такие какие-то все ходят, там у них одни мысли, как кого-нибудь наколоть, чтобы денег заработать.
какие-то флешбеки в голове идут. У меня просто 6:1, я в метро сел, до работы доехал, с работы вышел, в метро и все. Там в промежутках иногда в спортзал сходил. То есть я вообще как бы ни с кем не общаюсь особо. Там в кроме метро, как там тоже много, своих наверное, пациентов. А? странных личностей. Как показывают Ну, в метро. У меня 4 остановки до работы. То есть я вот вышел, на Белорусской сел и на Новокузнецкой вышел. Ну там бывает так, что у меня 2 дня, я там до спортивной там пересаживаюсь там, на Красную где-то. А так, ну, конечно, есть там. Я что-то, так, знаете, особо, может быть, обращение не обращаю. Потише бричку, впереди камера. На 70. Ой, так Короче, я его нельзя. вообще практически там не слышу. Южного. Может, скучаешь, А мы хотели в Москву заехать, но там же как раз начали бомбить этот. да что там бомбят? А там же Сити. там Москва почему Сити. Одинцово? Потому что там находится Кубинка. Кубинка там военная часть, там стратегическая. Начинается у них вечерний съем с пятницы по воскресенье. Они там друг друга снимают, по клубам ездят, а потом с утра в этих же кафешках завтракают, чтобы спать